Лучших товаров не найдешь во всем Тусенте. Куда, сука? Но пошла. Лучше перо в руке, чем мотыга в поле, правда? Просто замечательно. Смотреться. Черт, разорваны в клочья. Глубокий следы, но кровь. Человек просто пытался сбежать. Раздробленные кости. Черт, это сильная тварь. Можете выходить, я вам ничего не сделаю. Спасибо, мастер-ведьмак. Да хранит вас святой Лебеда.
зараза. Пошла. Не справиться. Смерть за смерть. Эх, дитя!
Брат? Теперь мы в безопасности. Спасибо ведьмаку. Давай в салочки. Никогда меня не догонишь. Ай, я вздремнул. Хвала святому лебеде! Это он вас не спасал нам во избавление! Нет, я просто ведьмак, я здесь случайно оказался. В том и есть умысел пророка. Он вас вел, он ваши стопы сюда направил. Ну, раз так. Как вас звать, герой? Геральт. Геральт из Ривии. Геральт. Чудное имя. Такое благочестивое. Пить хотите? А может, покушать что? А, ну, посмотрим, что у тебя есть. До свидания. Уже жду вашего возвращения. Thank you.
хорошо. Спасибо вам, ваша милость. А это вы тот славный ведьмак, верно? Верно. Только приведу в порядок повозку и поеду к памятнику. Там меня уже ждут. Шевелись, плотва.
Эй, если бы в кошеле было хоть что-то. Если б ты, ведьмак, нам не помог, все это закончилось бы очень печально. Скука. Если б ты, ведьмак, нам не помог, все это закончилось бы очень печально. Бабе никогда веры давать не следует. Запомни. Здравствуй. Как гнусный же ты. Тебя так просто не выйдет. Я обязан тебе жизнью, незнакомец. Как тебя звать? Геральт. Геральт из Ривии. Большое спасибо, сударь Геральт. Эти мерзавцы хотели уничтожить наши травки. Я думал, возьму молот и мразь эту разгоню. Но стыд и срам. Их было слишком много. Не справился я. Ну да хватит плакать над разлитым вином. Идем со мной в Верментино. Там я подлатаю твой доспех или выкую тебе все, что попросишь. Ладно, веди. Могу я вам чем-нибудь помочь? Ну ладно, что у тебя есть?
Виноградник, похоже, переживает не лучшие времена. Факт. Бывало и лучше. У нас ведь тут не только разбойники. Еще все время с этими паразитами желтыми боремся. Госпожа Матильда изо всех сил старается. Ну что тут поделаешь, если мужики на работу выйти боятся? Спасибо, до скорого. Давай, плотно. Пошла. Но. Держи. Thank you.
что умеешь. Тут все насмехались, а если б не ты, то до сих пор бы в штаны срались со страху. Спасибо, дружище. Как у тебя глаза светятся? Ой-ой-ой. Я за ваше здоровье целую бутыль выпил. Крепкого вам здоровья, ведьмак. Давай, плотва. Если муж какой не пьет, его баба. Матушки, что-то у меня ходуля ломит. Не торопись. Пошла. Давай, плотва. И плотва. От лозы до бутылки. Замечательный это процесс. Давай.
платят. Эй, ты, с мечами за спиной! Плотва. Помогите нам, тут чудовища! Эй, вы! Без вы же рыцарь! Вы обязаны нам помочь! Защитите нас от монстров! Гнездо скалопендра морфов. Надо его уничтожить. Спасибо. Теперь помедленнее. Такие у нас странствующие герои, что ведьмака надо... Как идут ремонтные работы? Я с радостью хочу известить вас об окончании работ. Теперь ваша милость может в полной мере насладиться всеми благами своей винодельни. Прошу прощения за дерзость, ваша милость, но поскольку все работы в Корво-Бьянко успешно завершены и поместье выглядит прекраснее, чем когда-либо, не пришло ли время отпраздновать? Почему бы нет? При уборке перед ремонтом я обнаружил бутылку сепримента урожая 1250 года. Не знаю, каким чудом она здесь уцелела, но сегодня есть повод ее откупорить. И тогда он ринулся в толпу с горящим букетом в руке.
Все решили, что это часть представления, и только смеялись, даже когда вспыхнули декорации. И только когда запылала борода барона Морховкина, кто-то понял, что что-то не так, и стали тушить пожар. Похоже, Балю с Ниной устраивали тут балы по высшему разряду. Так оно и было. В этом отношении барон Россель был куда сдержаннее. А скажи-ка мне, Варнава Базиль, как обстоят дела с вином? Будем делать вино в этом году? В данный момент это, к сожалению, невозможно. Прошлой осенью грибок убил всю лозу. Барон Россель приказал посадить новый виноградник, но пройдет время, пока он начнет плодоносить. Если только снова не заболеет. Ах, жалко. А то сипремента просто замечательная. Правда? Тогда позволю себе долить вина в ваш кубок. Спасибо.